Эфир абхазского телевидения продолжает русская служба новостей. Здравствуйте. И в начале выпуска коротко о главных темах дня. Ликвидация чрезвычайных ситуаций, гуманитарная миссия в МЧС Абхазии подвели итоги работы за 2022 год. Матерью итальянского живописца Леонардо да Винчи могла быть абхазка. Такую гипотезу выдвинул ученый Вячеслав Чередба. Урожай киви в этом году удался на славу. Наша съемочная группа посетила плантацию, где выращивают этот очень вкусный и полезный продукт. Премьер-министр Александр Анкваб принял представителей семей, организовавших митинг в Сухуми с требованием предоставления жилья. Встреча, в которой приняли участие министр социального обеспечения и демографической политики Руслан Ачба, заместитель главы администрации города Сухум Астамур Ашуба, депутаты парламента Кан Кварчия, Астамур Гирхеля и Эрик Орштуни, председатель общественно-политической организации АНД Адгур Ардзенба, прошла в конструктивном русле. Как было заявлено представителями митингующих, они представляют многодетные семьи, часть из которых длительное время ожидает решения жилищных проблем и не в состоянии оплачивать съемное жилье. При этом было отмечено, что только по государственной программе «Жилище 2023-2025» решение по улучшению жилищных условий ожидает 413 заявителей из категории инвалидов первой группы, инвалидов с детства, семьи, на иждивении которых находятся дети-инвалиды, круглые сироты, семьи погибших в Отечественную войну народа Абхазии и семьи, в которых воспитываются трое и больше детей. Решение вопросов митингующих не должно ущемлять прав этих граждан. В результате встречи было принято консолидированное решение по уточнению списка и категории лиц, нуждающихся в решении проблемы. Прошедший год был особым для спасательного ведомства Абхазии. Помимо ликвидации чрезвычайных ситуаций, МЧС провело большую работу по части международных гуманитарных операций. Обо всем подробно в материале пресс-службы ведомства. Подведение итогов минувшего года проходило с участием руководителей всех подразделений как центрального аппарата, так и районных пожарно-спасательных частей. Основные показатели за 2022 год выглядят следующим образом. В прошлом году спасатели выезжали по экстренному вызову 1837 раз. Произошло 979 пожаров и возгораний. Спасены 9 человек, 6 человек погибли. 167 раз спасатели вызывали на ликвидацию дорожно-транспортных происшествий. В них погибли 6, а спасены 28 человек. На водных объектах произошли 23 происшествия. 8 человек были спасены, 13 человек утонули. В 2022 году спасатели 50 раз выезжали на поиски заблудившихся в горах людей. 32 человека были найдены, однако во время поисков были также обнаружены тела 8 человек. В ушедшем году 63 гражданам и гостям республики медиками МЧС была оказана первая медицинская помощь. Также в минувшем году сотрудниками спасательного ведомства были обнаружены и обезврежены 60 взрывоопасных предметов и 20 химически опасных веществ. По словам министра, генерал-лейтенанта Льва Квициния, 2022 год был особым по части проведения ведомством международных гуманитарных операций. Ни один район не остался на стороне, и население, в первую очередь, все делали и делают все возможное для того, чтобы оказать помощь Луганской и Донецкой народной республике, уже и Херсонской, и Запорожской области. С февраля 2022 года, с началом специальной военной операции, на территорию нашей страны из зоны конфликта были эвакуированы 132 беженца. Жителям ДНР, ЛНР, а также Херсонской и Запорожской областей абхазскими спасателями было доставлено около 200 тонн гуманитарного груза, в том числе около 20 тонн для граждан Республики Абхазия, принимающих участие в СВО в интернациональном батальоне «Пятнашка». С 14 по 28 июня 2022 года 15 сотрудников МЧС Республики находились на территории ЛНР в непосредственной близости от зоны боевых действий, где они оказывали помощь в проведении аварийно-спасательных работ. С февраля 2022 года сотрудниками МЧС Абхазии с территории ДНР были вывезены тела 7 граждан республики, погибших за освобождение Донбасса.
Подводя общие итоги работы МЧС за прошлый год, министр Лев Квицинев в целом положительно оценил деятельность личного состава. Все поставленные задачи, в особенности при проведении гуманитарных акций в зоне специальной военной операции, были выполнены. Еще раз хочу вам сказать слова благодарности. Мы с вами готовы сделать все возможное, чтобы обезопасить наших граждан и гостей. Поэтому спасибо. Министерство просвещения выдало всем отделам образования республики иллюстрированное издание Конституции Абхазии, изданное Конституционным судом специально для детей. Представленная вниманию широкого читателя детская конституция послужит развитию правовой культуры детей и подростков, стимулированию интереса к получению знаний о законах и своих правах. Все хотели получить, посмотреть, ознакомиться с книгой. На данный момент сегодня у нас 1500 книг, то есть это на каждую школу по 10 книг будет. То есть если будет такая необходимость, то есть будет рассмотрено еще до выпустить. Это хорошее подспорье для того, чтобы детей ознакомить, школьников ознакомить с Конституцией Республики Абхазия, для того, чтобы до них донести и дать понять, что Конституция – это основополагающий закон, документ, книга, которая держится и основа всего государства. В 2018 году абхазский ученый Вячеслав Чирикба в своей новой книге «Загадка Катерины. Кем была мать Леонардо да Винчи» выдвинул гипотезу о том, что матерью итальянского живописца Леонардо да Винчи могла быть привезенная с Черноморского побережья Кавказа рабыня. Совсем недавно гипотеза Чирикба была опубликована в издаваемом в Швейцарии крупном международном журнале. Что же стало причиной рождения такой гипотезы? С Вячеславом Чирикба пообщалась Сария Кварацхелия. Леонардо да Винчи – величайший живописец, скульптор и архитектор эпохи Возрождения, итальянский художник, ученый, музыкант и писатель. О нем часто говорят – человек, который хотел знать все, так как он был всесторонне образован и развит. Все, что касается гения Леонардо да Винчи, не дает покоя ни его почитателям, ни профессиональным специалистам. Многочисленные рисунки да Винчи свидетельствуют о том, насколько его привлекала тема молодой матери с ребенком. Он изображал женщин с лицами то серьезными, то улыбающимися, в позах, выражающих нежность, со взглядом, полным трепетного чувства и тихой умиротворенности, о прелестных младенцев, занятых игрой и прочими ребяческими забавами. Но кем была его мать? Кроме имени Катерина, о ней ничего не известно. Историки разных стран пытались раскрыть тайну личности матери великого Леонардо. Одни считали, что она была рабыней из Африки, другие уверяют, что из Китая. Основываясь на анализе ряда фактов и свидетельств, абхазский ученый Вячеслав Чирикба в 2018 году выдвинул гипотезу о том, что мать художника могла быть абхазской или черкесской рабыней, привезенной в Италию с Черноморского побережья Кавказа. Генуэзские колонии, венецианские колонии были, и был очень большой экспорт белых рабов из территории Кавказа и Крыма в Италию и в другие страны, в Италию, в Испанию и другие страны. Но насчет рабов, что это не то, что мы считаем под рабами бесправных людей, которые там эксплуатировали. Нет, это были практически прислуга домашняя. Спусковым крючком для Вячеслава Чирикба стало то, что он прочитал в одной книге о Катерине Абхазке, которая жила во Флоренции и была домашней рабыней и служила в доме у нотариуса. А как известно, отец Леонардо да Винчи был нотариусом. Катерина Абхазка появилась в доме за 3 года до рождения Леонардо. Этот факт и стал зерном данной гипотезы. Историческое эссе, в котором одна из самых многообещающих версий имеет большие шансы быть обоснованной, говорит Вячеслав Чирикба. В конце декабря 2022 года данная гипотеза Чирикба была опубликована в крупном международном журнале. Редактор этого журнала, Алессандро Фойро, Алессио Джордано, обратился ко мне, чтобы он считает, что моя гипотеза очень интересна, что она служит того, чтобы ее обсуждали, и поэтому предложил опубликовать краткое содержание ее в этом журнале. Они перевели этот журнал на языке эсперанто, на самом деле. То есть международный журнал публикуется в Швейцарии. Но, естественно, что это не самый доступный язык для публики всей. Поэтому я планирую издать
либо статью, либо перевод книги на английском языке, либо на итальянском языке перевод сделать. Вот. И поэтому, ну, в общем-то, это журнал международный, здесь читают во всем мире, поэтому, мне кажется, тоже для продвижения этой гипотезы, тоже, мне кажется, неплохая вот возможность представить эту гипотезу на эсперанто, причем в 2 номерах будет, это только начало, то есть в 2 номерах будет часть моей вот статьи. Книга Вячеслава Чирикба «Загадка Катерины. Кем была мать Леонардо да Винчи» еще 5 лет назад вызвала резонанс в научном обществе. Были напечатаны статьи и публикации, опровергающие гипотезу Чирикба, в частности, со стороны Грузии, где они писали о том, что Чирикба опоздал, так как армянские ученые и художники уже убедительно доказали, что Леонардо да Винчи принадлежал к их нации. Однако положительных отзывов больше, особенно со стороны итальянских коллег. Вот появилась теория 2 авторов, британского профессора Кембриджа Мартина Кемпа и его итальянского коллеги, о том, что они якобы нашли в документах, итальянских архивах, флорентийских архивах упоминание о некой вот девушке, 15-летней, которая могла быть матерью Леонардо да Винчи. Вот, к сожалению, вот я изучил все их материалы. И, кстати, вот даже вошло, в Википедию вошло, что якобы уже чуть не открыли значит, идентичность этой женщины, Катерины, загадочной, которая была матерью Леонардо да Винчи. Все-таки абсолютно как его недоказуемая теория, потому что вот имеются архивные данные, имеются нотариальные записи о возрасте матери Леонардо. Он совершенно не совпадает с тем вот возрастом, который упоминается об этой девушке. И в абхазском обществе мнения разделились. Одни с радостью приняли гипотезу Чирикба, другие задались вопросом, а где, собственно, сенсация? В том, что, возможно, мать да Винчи – абхазская рабыня? Если это был факт, то что же теперь делать? У дедушкой Пушкина был маленький раб, куплен на рынке генералом Петровским, куплен на рынке в Стамбуле. Для потехи, значит, царского двора, а потом его внук стал гениальным русским поэтом. Что это факт истории, что теперь делать? Здесь нет никакой ни гордости, ни сожаления. Это то, что было, и вот мы об этом пишем. Леонардо да Винчи – один из величайших умов всех времен и народов. После его невероятно богатой открытиями, исследованиями и творчеством жизни в наследство человечеству осталось великое множество рукописей, чертежей, рисунков, картин и загадок. Ученым еще предстоит найти ответы на множество вопросов, связанных с личностью да Винчи, в том числе и на вопрос, кем же была его мать. Сария Кварцхеля, Михаил Братухин, Абхазское телевидение. Сотрудниками УКОН МВД задержан гражданин Азербайджана, занимающийся сбытом наркотического средства на территории Абхазии. Подробности в репортаже пресс-службы МВД. Следственным отделом столичного УВД расследуется уголовное дело, возбужденное в отношении Алиева Логмана Хасроф-Аглы, в деяниях которого усматриваются признаки состава преступления, предусмотренного пунктом В части 3 статьи 224 Уголовного кодекса Республики Абхазия. Гражданин Республики Азербайджан незаконно приобрел с целью последующего сбыта наркотическое средство метадон в особо крупном размере, которое незаконно хранил, перевозил и впоследствии распространял путем скрытого размещения в потайных местах на территории Республики Абхазия. Злоумышленник сотрудниками УКОН МВД был задержан с поличным в городе Сухум. При личном досмотре у мужчины сотрудники милиции изъяли полиэтиленовые свертки, содержащимся в них веществом светлого цвета. В ходе дальнейших оперативных мероприятий в отношении гражданина Алиева было установлено, что последний занимается распространением наркотических средств на территории Абхазии путем так называемых тайных закладок и готов показать их места. Так, в городе Сухум на улицах Айтгала и Дзидзари с участием задержанного сотрудниками милиции были обнаружены и изъяты уже готовые к реализации закладки. Согласно справке эксперта ЭКЦ МВД, все изъятое у гражданина Алиева в ходе личного досмотра и из мест тайных закладок является наркотическим средством метадон общей массой свыше 6 грамм. Расследование продолжается.
Продолжается ввоз цитрусовой продукции из Абхазии в Россию. На сегодняшний день импортировано порядка 35 тысяч тонн мандаринов, сообщает Апснопресс со ссылкой на сайт Южного таможенного управления Федеральной таможенной службы Российской Федерации. За аналогичный период прошлого года было ввезено порядка 19 тысяч тонн плодов. Кроме мандаринов ввозятся апельсины, лимоны. Всего с начала сельскохозяйственного сезона из Абхазии в Россию ввезено порядка 37 тысяч тонн плодоовощной продукции. В это время года на местном рынке представлены не только мандарины, апельсины, лимоны, но и киви. Одна ягода киви обеспечивает человека суточной дозой витамина С, плоды богаты железом, цинком, калием, кальцием, магнием, натрием и фосфором. Это значит, что киви укрепляет иммунитет, лечит простудные заболевания, повышает стрессоустойчивость организма и даже способствует похудению. Благоприятны ли условия Абхазии для китайского крыжовника и каким спросом пользуется ягода у местных жителей? Наша съемочная группа посетила плантацию, где выращивают этот очень вкусный и полезный продукт. Репортаж Шазины Ханагуа. Абхазия – страна с богатейшей природой и мягким климатом. Здесь практически круглый год созревают овощи, фрукты и ягоды. Конечно, зимний рынок по разнообразию представленных товаров отличается от летнего. Однако и сейчас здесь можно найти много вкусного и полезного. К примеру, киви. Плоды этой ягоды созревают в октябре-ноябре. Затем киви собирают. Ягода не портится почти всю зиму и только становится вкуснее и полезнее. На Сухумском рынке в основном представлен местный киви. А расскажите, пожалуйста, это местная продукция? Это все местное. И киви местные, и апельсины местные, и квункват местный. Что все лежит, все местное, моя золотая. А откуда вы киви сейчас получили? Это киви с пшапи, есть сешеры. Это сешеры, честно. Шицквара называется, он там растет. А вы продаете по 80, да? По 80 продаю, вон по 60 продаю. По сколько принимаете? Принимаем по 60, честное слово, по 60 рублей. 20 рублей сверху накидываем, ничего страшного. Привозной киви? Привозной киви есть, он подороже, он стоит 200 рублей или 150 рублей. Оптом 100 рублей стоит привозной киви. А это откуда вы привозите? И это я, во-первых, не беру привозное, с Краснодара, с России оттуда привозят. Местная киви, шерстская киви, нижняя шера, да. В основном вы откуда получаете? Нижняя шера, там, да, привозят меня. Спросом пользуется, да. 35 рублей. Но смотря размер, девушка, если покрупнее, она подороже, да, чуть-чуть. Если мелкая, вот так, средняя, 35 рублей. По вкусу киви отдаленно напоминает переспевший крыжовник с примесью других ягод – ананаса, черешни, банана, дыни, земляники. Аромат тонкий, сладковатый, наблюдается только у полностью поспевших плодов. По словам продавцов, киви пользуются большим спросом у потребителей. С гумистым. Пользуется спросом? Конечно, сезон. 50 рублей стоимость продажи. Ну, это из Атара. Вот, Варша, Атара. Мы без 40 покупаем, 80 продаем, 30 лимон. Актинидию китайскую или киви, которую иногда называют и китайским крыжовником, собирали в дикорастущих зарослях в Китае еще в древнейшие времена. Широкое производственное значение ягода приобрела относительно недавно, примерно в последние полвека. Промышленные сорта киви были выведены в Новой Зеландии, откуда она широко распространилась по всем странам. Ведущие производители киви – Новая Зеландия, Италия, США, Франция, Япония, Испания, Греция. Высокое содержание витамина С делает киви отличным средством профилактики простудных заболеваний. Киви снижает кровяное давление за счет большого содержания калия и магния. Сегодня в Абхазии никого не удивит киви. Его плоды столь же привычны, как яблоки или мандарины. Между тем, она поселилась в республике совсем недавно. В 1990 году абхазский ученый, ныне директор научно-исследовательского института сельского хозяйства Лёсик Айба впервые завез киви в республику. Я когда в докторантуре учился в России, мой руководитель был командирован во Францию, и он оттуда привез материал киви 5 сортов. И мне посчастливилось, он мне позвонил, говорит, надо тебе это поиспытать в условиях Абхазии, и мы в Краснодарском крае. И вот оттуда, это было в 1990 году, мы 5 сортов я завез по 10 корней, заложили в гудаутах, начали изучать. В 92-м году первые плоды мы получили.
3-й, 4-й, 5-й мы увидели, что это шикарный урожай дает, прекрасный плод. Вообще называют зимний витаминный банк. По словам Лёсика Айба, из 5 завезенных сортов киви выделили 2 пригодных для климатических условий Абхазии. Мы начали его размножать, в общем-то. Но киви, там особая технология его размножения, потому что есть и мужские сорта, есть женские сорта. Обязательно сочетание и подбор, одновременное цветение должно быть, чтобы цветение совпало. Это все технология у нас практически идеально разработана. Мы сейчас спокойно внедряем в производство, спокойно можем промышленные закладки делать. Лёсик Айба уверен в том, что китайский крыжовник станет одной из наиболее перспективных сельскохозяйственных культур в Абхазии. К примеру, если мандарин может выдержать до 12 градусов мороза, то киви до минус 18 градусов. Таким образом, отсутствует зона риска гибели культуры в условиях Абхазии. Очень перспективная культура для нашей зоны. Во-первых, она пока ничем не болеет в течение 30 лет. Во-вторых, лёжкость прекрасный. 3-4 месяца можно его продавать. Третье, переработка. Джем, варенье, компоты, пожалуйста. Все, можно его на переработку. Это тоже разработки есть у нас, тоже делают уже. Внешне киви напоминает мохнатый картофель. В течение 30 лет ученые подбирали, изучали, внедряли в республике подходящие сорта. Они также поставили перед собой задачу получить голоплодные киви. За это время было выведено 5 новых видов культуры. Мы на них возлагаем огромную надежду. Но и так мы знаем материнскую форму. Это Хейвард и Бруно, откуда мы их получили, это клоновая селекция. Но в перспективе эти культуры займут очень достойное место. Они превосходят по вкусовым качествам очень сильно, по срокам созревания. Для технологии переработки его чистить не надо. И мы сейчас практически ставим на поток размножения для любителей, для производства. Эти абхазские голоплодные сорта киви зарегистрированы в России. По словам Лёсика Айба, сейчас они запускают эти сорта в производство. Пробный урожай этих видов был поставлен на рынок и пользовался он большим спросом. Лёсик Айба отметил, что абхазские голоплодные сорта киви имеют отличия. По биохимическому содержанию, по вкусу, по срокам созревания, по лёжкости все отличаются. Но мы отобрали то, что нам нужно было. То есть определяет конъюнктуру это рынок. Востребованность рынка, что ты лучше продашь. Вот это надо и производить, и людям предлагать. В научно-исследовательском институте сельского хозяйства около 3 гектаров отведено под киви. Желающие могут приобрести здесь саженцы. Наша задача не главное сейчас получить продукцию, а главное посадочный материал и внедрение в производство. Чтобы уже через определенное время 10 тысяч тонн, 15 тысяч тонн, если мы будем валовый сбор продукции иметь, спокойно люди к нам приедут заключать контракты, лишь бы мы им поставили. Мы очень плотно работаем с Министерством сельского хозяйства нашей республики. Мы изучили, рекомендуем, но без министерства мы внедрение не можем делать. Только через них мы можем внедрять. То есть они наши главные заказчики, а мы выполняем задания. Но тем не менее, не только наука, мы кивим занимаемся, мы всеми культурами, что произрастает в Абхазии. Киви более устойчивы к поражению мраморным клопом. Конечно, соревноваться с цитрусовыми по объемам выращенной продукции киви пока не может, но перспективы хорошие. Шазина Ханагла, Рамо Камке, Алексей Гухава, Абхазское телевидение. В преддверии юбилейных мероприятий, посвященных празднованию 30-летия Дня Победы и 15-летия Дня международного признания независимости Республики Абхазия, в Министерстве культуры обсудили возможность проведения конкурса на создание короткометражных, художественных и документальных фильмов. В рамках первого конкурса Министерство культуры планирует отобрать заявки на лучшие сценарии фильмов.
Постановлением Кабинета министров от 19 января внесены изменения в производственный календарь на 2023 год. Отменено ранее принятое правительством решение о переносе рабочих дней на 21 и 28 января сего года. Таким образом, суббота 21 января и суббота 28 января – нерабочие выходные дни. И в завершении выпуска о погоде. По сообщению Гидрометцентра, в выходные дни 21 и 22 января на территории Абхазии ожидается переменная облачность без осадков. Температура воздуха ночью плюс 2,7, днем 12-17 тепла. Температура морской воды плюс 10. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.